Ну, любимая наша тема, здравствуйте, мои хорошие, стучит, гремит, на пороге стоит. А так как у нас сейчас с вами такие интересные январские гадания, да, информация хорошо идет, давайте посмотрим, что же у вас стучит, гремит, на пороге стоит. Ух ты, ну, мои хорошие, для кого-то прям вот, знаете, такой отличный шанс идет. Во-первых, по работе. Какое-то новое начинание, какое-то новое предложение, шанс что-то начать. Поэтому, ну, призадумывайтесь, если будете такие шансы и предложения получать, пожалуйста, просматривайте их. Не идите мимо, потому что, ну, шанс будет просто отличный. Десятка пентаклей, это вот, понимаете, это когда финансовая стабильность, это когда деньги, это когда вы можете себе позволить все. Это когда поддержка семьи идет, да, в ваших начинаниях. Это когда вы можете, некоторые из вас, даже купить себе недвижимость, да, задумываться о том, потому что пойдет в гору, а потому что будет получаться. Вот шанс сделать себя вот таким самодостаточным и вот таким, ну, твердо стоящим на ногах, вы знаете, бывает нечасто, поэтому сейчас планеты у нас так хорошо будут стоять, да. Решайтесь, решайтесь, выходите из зоны комфорта. Посмотрите, отшельник. Здесь вот, здесь это действительно идет про то, что вы созрели на что-то большее, понимаете? У вас достаточно опыта, поэтому не бойтесь, идите, берите, хватайте свои шансы. Посмотрите, десяточка кубков. То есть здесь у вас вот тот, кто решится на этот шанс, возьмет его, да, посчитает, что он созрел для этой ситуации. И десятка пентаклей, и десятка кубков говорят вам про потолок достигания какого-то вот, достижения какого-то успеха, да, вы достигнете этого. То есть и гармония эмоциональная будет, и материальная самодостаточность. Что можно еще большего пожелать? Ну, будете, конечно, сомневаться, да, здесь не без этого, но, мои хорошие, здесь идет трансформация многих сфер вашей жизни. Здесь надо на это решиться, и помощь вам будет, помощь и сверху будет, и от людей будет. Поэтому не бойтесь, поэтому идите дальше, поэтому не нужно бояться, да, а нужно просто брать ситуацию в свои руки и действовать. И у вас просто достижение идет потолка во всех сферах. Счастья и удачи вам!